Дальше следующий пример. Давайте мы откроем числа 27 главу. Числа 27 глава. И тоже уже, знаете, Моисей, состарившись, Бог ему сказал: послушай, тебе нужно передать свое служение другому человеку. И числа 27 глава, здесь говорится такое вот повествование. Мы читаем с 18 по 20 стих. «И сказал Господь Моисею: возьми себе Иисуса, сына Навина, человека, в котором есть дух, и возложи на него руку твою, и поставь его перед Илиазаром священников и перед всем обществом, и дай ему наставление пред глазами их, и дай ему от славы твоей, чтобы слушало его все общество сынов Израилевых». И мы читаем 22-23 стих. «И сделал Моисей, как повелел ему Господь, и взял Иисуса, и поставил его перед Илиазаром священником и перед всем обществом, и возложил на него руки свои, и дал ему наставление, как говорил Господь через Моисея». И вы знаете, результат был потрясающий. Мы можем читать Второзаконие, 34 глава, что на самом деле произошло. Это не просто так возложение рук. Мы читаем 34 глава, 9 стих. «И Иисус, сын Навин, исполнился духа премудрости, потому что Моисей возложил на него руки свои, и повиновались ему сыны Израилевы, и делали так, как повелел Господь Моисею». То есть мы увидели в первом примере в Ветхом Завете, что возложение рук – это передача благословения. Второе, что мы видим, что преследовалось две цели, которые потом благотворно послужили в жизни самого Иисуса Навина и из народа Израиля. Первое. Иисус Навин получил мудрость и славу, меру мудрости и меру славы, которую нес на себе Моисей. Он получил меру мудрости и меру славы. Я говорю вам сейчас, что это не просто так возложение рук, что через возложение рук верующего человека что-то передается. Мы видим, что было в жизни Ефрема. Благословение передалось. В жизни Иисуса Навина он получил меру мудрости и меру той славы, которую нес сам Моисей. И второе, это было публичное признание перед всем обществом Израилем, что Бог поставляет Иисуса Навина как преемника Моисея. То есть мы видим в Ветхом Завете эти примеры возложения рук, что через возложение рук передается мудрость и власть от Бога для осуществления особого задания и также благословения. Это передача благословения, передача мудрости и передача власти. Это то, что мы видим на примерах Ветхого Завета. Там есть много еще примеров, но в принципе вот оно суммируется, что возложение рук – это передача благословения, передача мудрости и передача власти. А теперь мы переходим в Новый Завет. Мы живем в Новом Завете. Новый Завет перечисляет 5 основных целей для возложения рук. 5 основных целей для возложения рук. Первое, то, что мы видим, исцеление больных. Второе, для помощи тем, кто желает крещения Духом Святым. Третье, для передачи духовных даров. Четвертое, для высвобождения миссионеров или апостолов. И пятое, для назначения пресвитеров и диаконов в поместной церкви. Исцеление больных, крещение Духом, передача духовных даров, высвобождение на служение,
для назначения пресвитеров, диаконов поместной церкви. И я хотел бы очень коротко сейчас просто это все осветить. Чтобы вы понимали, когда апостол Павел говорит Тимофею: рук ни на кого с поспешностью не возлагай, чтобы тебе не быть участником в чужих грехах. Это очень важное, то есть понимание, что через руки ты можешь как отдавать благословение, так и подхватить что-то неправильное. Или быть участником в неправильных вещей. Аминь. Поэтому, первое, Марка 16 глава, 17-18 стих. Мы говорим об исцелении больных. Что там написано? Уверовавших же будут сопровождать эти знамения. Кого будут сопровождать знамения? Это сверхъестественное знамение. И там перечислено 5 сверхъестественных знамений, которые будут сопровождать каждого верующего, когда они будут свидетельствовать Евангелие Иисуса Христа. 5 сверхъестественных знамений, которые будут сопровождать каждого, скажите, каждого верующего, когда он будет свидетельствовать Евангелие Иисуса Христа. Первое из них. Именем моим будут изгонять бесов. Будут говорить новыми языками или иными языками. Будут брать змей. Если выпьют что-то смертоносное, не повредит им. И 5. Возложат руки на больных, и они будут здоровы. 5 говорит о возложении рук, как средство, через которое больные будут исцеляемы. Поэтому мы рассматриваем, что это для каждого верующего возложение рук на больных, чтобы они были исцелены. Чтобы они были исцелены. Возложение рук во имя Иисуса Христа назначено как средство, через которое осуществляется физическое исцеление больных. Когда мы читаем дальше в Новом Завете, мы читаем послание Иакова. Есть еще один пример, как больные могут быть здоровыми. Иакова это немножко отличается от того, о чем сказал Иисус, Марка 16 глава. И здесь написано, Иакова 5 глава, мы все читали это местописание. И здесь написано, что болен ли кто из вас? И вы видите, болен ли кто из вас? И это говорится о ком вообще-то? О верующих, потому что это послание верующим. Болен ли кто из вас верующий? Пусть призовет кого? Потому что неверующие даже понятия не имеют, как устроена церковь. В лучшем случае они знают, вот это священник, а вот это диакон. Все. Так ведь? Но здесь говорится понимание, что верующих, здесь говорится, болен ли кто из вас, это 14 стих, пусть призовет пресвитеров церкви, и пусть помолятся над ним, помазавши его елеем во имя Господне. И молитва веры исцелит больного, и восставит его Господь, и если он соделал грехи, простятся ему. То есть предлагается еще один вариант в исцелении больных. Это помазание елеем плюс молитва веры руководителей церкви, пресвитеров или пресвитеров. Угу. Естественно, подразумевается, что возможно, когда помазывают елеем, также возлагают руку и молятся. Так ведь, да? Но не обязательно. То есть Писание говорит нам, что возложение рук на больных без помазания елеем – это по Писанию. И точно так же по Писанию может быть, Библия говорит нам, помазание елеем плюс обязательно молитва с верой, но без возложения рук. Тоже приемлемо. Угу. Это все по Писанию. Еще очень важно заметить, друзья, в случае с помазанием елеем очень важно понимание, что елей сам по себе не несет целительных свойств.
елей сам по себе не исцеляет. Это оливковое масло, оно не несет целительных свойств. Вы понимаете? В Библии елей является прообразом Духа Святого, который несет силу исцеления. Поэтому без веры помазание елея, этот акт не будет работать. Вы понимаете? Помазание елеем символизирует передачу жизни и силу воскресения Святого Духа телу больному человеку. И следующее. Исцеление, это очень важно понять, это суверенная воля Бога. Как вы можете понять это? Исцеление – это суверенная воля Бога. Бог решает, когда и как исцелить. Не человек решает. Бог решает, когда и как исцелить. Единственное, какая ответственность человека – верить Божьему Слову, быть послушным Божьему Слову и возложить руки с верой на больного человека. Потому что многие верующие, они боятся, а вдруг он не исцелится. Это не наша с вами вообще работа. Наша работа, как верующего, возложить руки, потому что так говорит Слово Божье, и с верой помолиться за исцеление больного. Исцеление может произойти моментально, это то, что мы называем чудом, или постепенно. Вот в чем суверенность Бога. Бог может моментально исцелить человека или на протяжении какого-то времени. И вот когда это не происходит моментально, очень важно понимать, что если мы не получили облегчение, или, возможно, мы получили или почувствовали, что нам стало легче на чуть-чуть, нам нужно оставаться в активной вере, с благодарностью продолжать верить в божественное исцеление. Вы понимаете? Это очень важно, друзья. Потому что некоторые говорят, за меня уже столько молились. Вот что я думаю, и я верю, что это правильно. Каждый раз, когда на вас возлагают руки с верой и молятся за исцеление, вы получаете меру исцеляющего помазания. Это как лекарство. Вы получаете меру исцеляющего помазания. Если сразу не произошло чудо, мы выходим до тех пор, мы просим, чтобы за нас молились до тех пор, пока мы не увидим полного исцеления. Потому что так говорит Слово Божье. Возложат руки на больных, и они будут здоровы. Если мы не получили, это суверенная воля Бога, Бог не отменяет свое слово, но Он решает, когда и как исцелить человека. Поэтому все, что нам остается делать, верить в божественное исцеление. И каждый раз принимать дозу божественного исцеления через возложение рук. Это очень важно, чтобы мы понимали, не мы ответственны за исцеление, Бог отвечает за это. Поэтому всякий страх должен уйти. Друзья, возлагайте руки на больных. Молитесь с верой в Слово Божье. Вы не целитель. Вы послушный инструмент в руках Бога. Аминь. Поэтому это очень важно понимать, когда мы говорим об исцелении. Это первое, то, что мы рассмотрели о возложении рук. Второе. Передача Святого Духа. Передача Святого Духа. Деяния 8 глава. Я хочу прочитать. Деяния 8. Деяния 8. Был такой диакон Филипп. Потом быстро он стал евангелистом. Но это позже. Хорошо. И я прочитаю с 14 по 18 стих. Он пришел в один город самарийский, проповедовал Евангелие, и там начались происходить чудеса и знамения. Написано, что больные, они исцелялись, бесноватые освобождались, бесы выходили с криками. Была великая радость в том городе. И церковь там образовалась, вернее, общение верующих там начало, и
Тогда пригласили из Иерусалима 2 апостолов. И вот написано, 14 стиха, «Находившиеся в Иерусалиме апостолы, услышавшие, что самаряне приняли Слово Божие, послали к ним Петра и Иоанна, которые, пришедшие, помолились о них, чтобы они приняли Духа Святого. Ибо Он не сходил еще ни на одного из них, а только были они крещены во имя Господа Иисуса». То есть они уверовали в Иисуса Христа, они были крещены в воде, но не были еще крещены в Дух Святой, со знамением говорением на иных языках. И когда пришли апостолы, они говорят: послушайте, нужно до конца сделать то, что нужно сделать. Поэтому, друзья, я говорю вам, если вы верующие в Иисуса Христа, если вы крещены в воде, но еще не крещены Духом Святым, вам нужно крещение Духом Святым. Это не спасает, но это дает определенные преференции в служении этому миру и во взаимоотношениях с Богом. Поэтому, друзья, они пришли, и что написано? «Тогда возложили руки на них, и они приняли Духа Святого. Симон же, видя, что через возложение рук апостольских подается Дух Святой, принес им деньги». Как он увидел, что Дух Святой подается? То есть там были какие-то проявления, так ведь? Я не знаю, какие проявления. Библия не дает описания. Может быть, они начали пьянеть от Духа Святого. Может, они начали падать от Духа Святого. Может, они начали сразу говорить на иных языках и пророчествовать. Я не знаю. Но Симон увидел, что это было не просто возложить руки, что Дух Святой, они сказали: примите Духа Святого. И они возложили руки. И Симон увидел, как Дух Святой подается. То есть там были определенные проявления на физическом уровне. И это было видно. То есть это помощь, они возложили руки, чтобы они приняли Духа Святого. Угу. Потом, можете не открывать, Деяния 9 глава 17 стих, когда Савл, будучи религиозным фанатиком, пошел в Дамаск для того, чтобы в тюрьмы брать всех последователей Иисуса Христа, и Иисус явился к ним, вы помните, он ослеп на 3 дня. И там был такой ученик Анания в Дамаске, где Господь пришел и сказал: Анания, пойди на такую-то улицу, там Савл молится, он слепой. Возложи на него руки и пророчествуй в его жизнь. И Анания пошел туда, возложил руки на него и сказал: прими Духа Святого и крестись во имя Господа Иисуса. И он начал потом пророчествовать в его жизнь, в служение вообще. То есть там было не просто исцеление, там была передача Духа Святого и также с пророчеством на его жизнь. Угу. Но я не буду открывать. Но Деяния 19 глава, вот это я открою. Деяния 19 глава. Апостол Павел пришел в одно место, я прочитаю с 1 по 6 стих. «Во время пребывания Аполлоса в Коринфе Павел, прошед верхние страны, прибыл в Ефес и нашел там некоторых учеников. Сказал им: приняли ли вы Святого Духа уверовавшие? Они же сказали ему: мы даже не слыхали, есть ли Дух Святой. Он сказал им: во что же вы крестились? Они отвечали: в Иоанново крещение. Павел сказал: Иоанн крестил крещением покаяния, говоря людям, чтобы веровали в грядущего по нем, то есть в Иисуса Христа. Услышавши это, они крестились во имя Господа Иисуса». И тогда дальше написано, что сделал апостол Павел. «Когда Павел возложил на них руки, нишел на них Дух Святой, и они стали говорить иными языками и пророчествовать». Это просто я говорю о том, что возложение рук также – это передача Духа Святого. Помощь в крещении Духом Святым. Угу. Я не буду сейчас говорить о благословении крещения Духом Святым. Не наша тема. Мы говорим о возложении рук. Следующее – передача духовных даров. То есть мы поняли, что возложение рук, учение возложения рук включает исцеление больных,
передача Святого Духа или крещение Духом Святым. И третье, передача духовных даров.